будто я в аэропорту. Такая тетя летит, прям как я. В аэропорту есть раздельный мусор. Вот так не рисую. А еще здесь есть Магнит Сити. Посмотрим здесь какие цены. А то вы все придорого покупаете. Вот нормальные цены. Вода за 46 рублей. Же бананы по 53. Все для людей. 2 банана, 22 рубля всего на. Такое ощущение, что тут блогеров вообще нету, кроме меня. Вот скоро усадка. Вот вредности самые невкусные, которые никому не нужны. У кого-то праздник каждый день. Чекинись в одном месте, стали чекиниться по-другому. Смотр. Весь контроль пройден. Идем дальше. Кругом картины. Ты не пойдешь, кругом картины. Сам Бог велел рисовать. Кафе картины, тут картины. Какова же красота. Интересно. Здрасте. До свидания. Пойду позвоню кому-нибудь. Интересно, как тут работает телефон? Я добралась до отеля. Тут очень жарко, как в парнике. А то или это? В церкви я не видела. Тут даже обслуживание замечательное. Вот у меня такой отель интересный. Уютненько. Ну, здравствуй, Казань. Я поднимаюсь над землей, а мне так хорошо с тобой. А вы поете в пен? А вот настоящий чак-чак казанский. Вот настоящий чак-чак казанский. It's gonna be alright. Thumbs up vibe, ready for the night. Lit like a light, about to take a flight. Get higher than a cat, floating on the sky. Look, mama, I could fly. I feel so alive. I live my best life. Do just what I like. Get that price. I was starting out a rise up. Подножие Спасской башни Ивановская, так как здесь был основан Иван. Наш
Значки полумесяца указывают на Мекку, в какую сторону нужно молиться. This is how we do it, baby. This is what we say. It's a look at through your arm, I say. Ювелирный макет, изготовленный специалистами. Сура Аль-Ихлас, На улице Петербургской есть спинцы, как у нас в городе. It's gonna be okay. Work hard, play hard, that's the only way. I'ma live my life like every day's a holiday. Time to celebrate, time to elevate. Hold up, wait. Вот такая булочка большая. Хочешь поесть булочки? We don't stop, keep on moving, make it. Take a shot, take a shot, take Ну что, фотом, тогда я иду к тебе. keep on doing what we do, 'cause everything will be It's a look at through your arm, I say. Don't you worry. Everything's gonna be alright. So don't you worry. Дальше.